Q. И сегодня я вам покажу, как пофиксить ошибку в RDO 0x20010006. А также это устраняет и другие ошибки в RDO. Заходим на этот сайт и скачиваем приложение на Windows. Не забываем установить. А теперь заходим в Microsoft Store. Пишем в поисковик Planet VPN. Вот он, Planet VPN. Он уже у меня скачан. Вы нажимаете скачать и устанавливаете. Открываем Cloud. Он у нас на панели задач. Нажимаем на стрелочку. Вот он. Теперь открываем Planet VPN. Нажимаем подключиться. Он у меня уже подключился, поэтому открываем Cloud и нажимаем подключение. После того, как он подключился, у нас Planet отключается. Заходим в RDO. Свободный режим. И вот я уже в онлайне. И как мы видим, все у нас работает. Доступны все задания на карте. А еще доступны серии. И все возможности RDO. Удачи! We'll be right back.